Сын человеческий, я поставил тебя стражем дому Израилеву, и ты будешь слушать слово из уст моих, и будешь вразумлять их от меня. Мы находимся на Национальной духовной трапезе. Это ежегодное мероприятие проводится при поддержке всех христианских конфессий России и собирает религиозных, общественных и государственных деятелей. Я уже несколько раз участвовал в этом уникальном для России мероприятии. Как журналист, который работает на религиозной тематике, мне с чем сравнивать. Достаточно высокий и продвинутый уровень, хотя это вроде бы как ежегодное такое общение. Но это демонстрация флага. Флага единства, созидания и стабильности в нашем обществе, которым мы так гордимся. Самое хорошее впечатление, во-первых, большое количество участников с очень широким и полным представительством. Практически все религиозные организации, которые у нас есть в Москве, да не только в Москве, но и в России, были представлены. Все основные конфессии, христиане всех направлений, мусульмане, буддисты, иудеи. И вот все они принимают участие. Почему? Потому что тема актуальна для всех. Тема, которая объединяет все направления вне зависимости от доктринальных различий. После объявления приговора началась церемония разжалования. Когда епископы одели своего узника в священнические одежды, Иоанн Гус сказал: «Наш Господь Иисус Христос был также облечен в белые одежды для насмешки над ним, когда Ирод отправил его к Пилату. Когда же ему вновь предложили отречься, он ответил, повернувшись к народу: «С каким же лицом я тогда предстану пред Богом? Как я посмотрю на то множество людей, которым я проповедовал чистое Евангелие? Нет. Я оцениваю их спасение выше, чем это бренное тело, которое вскоре вы должны уничтожить». Затем с него одну за другой снимали одежды. При этом каждый епископ произносил проклятие, когда исполнял свою часть ритуала. Наконец, они возложили ему на голову бумажную митру пирамидальной формы, на которой были изображены зловещие фигуры демонов. А спереди были ясно написаны слова «Отъявленный еретик». Гус сказал: «Я с радостью буду носить этот позорный венец ради тебя, мой дорогой Иисус, ведь за меня на тебя одели терновый венец». Когда Гус был облачен в эту позорную одежду, прелаты сказали: «Теперь мы предаем твою душу дьяволу». «А я, — сказал Гус, поднимая глаза к небу, — предаю свой дух в твои руки, Господи Иисусе, ибо ты искупил меня». Затем он был передан светским властям, которые припроводили его на место казни. Олег Юрьевич Гончаров, член Совета по взаимодействию с религиозными объединениями при президенте Российской Федерации, удостоенный недавно медали Ордена за заслуги перед Отечеством второй степени, отметил: в этом году Национальная духовная трапеза выбрала тему «Вера и созидание. Библейские принципы в построении сильной России». Что в вашем понимании сильная Россия? В моем понимании сильная Россия – это та Россия, где представители разных конфессий, разных национальностей вместе служат своему народу, служат ближнему, созидают страну, совершают вот этот совместный труд. И, конечно, как христианин я верю в том, что сильная Россия – это Россия, в которой проповедуется Слово Божие. Потому что еще классик литературы Федор Михайлович Достоевский говорил: «Гибель народу без Слова Божьего». Я уверен, что благодаря духовным основам, библейским основам,
наша страна станет сильнее, общество крепче, если мы будем проповедовать. Второй год подряд во время национальной духовной трапезы проходят различные секции. Мне кажется, делают ее не просто событием, где люди пришли пообщаться, но и построить планы на будущее и выработать какие-то более такие значимые решения, которые помогут в развитии страны. На секционных заседаниях велось активное обсуждение различных сфер общественного влияния и тех проектов, которые могут быть реализованы в контексте заданной темы. Участники делились опытом и обсуждали дальнейшее сотрудничество. Параллельно официальной частью мероприятия в соседнем зале была организована выставка религиозных проектов. Завершилась юбилейная национальная духовная трапеза по традиции праздничным концертом. Эффектные медиапроекции с образами апокалипсиса сопровождали великолепную музыкальную программу из шедевров классики от Баха до Бетховена. Об итогах мероприятия высказался президент Фонда «Национальная духовная трапеза» Андрей Васильевич Гайдамака. Для меня главный итог – это прославление Господа и служение нашему общему дому, который у нас один. Это наша страна. И у нас есть духовная ответственность за то, как она развивается. И я считаю, что вот это мероприятие, оно служит духовному единению очень разных людей, разных конфессий, но единению под общим принципом и отношением к Иисусу Христу, к нашему Спасителю. Сергей Щукин, Екатерина Игнатьева, специально для телеканала «Надежда», Москва, Национальная духовная трапеза. Есть более важный и серьезный вопрос, на который должны обратить внимание христианские церкви наших дней. Апостол Павел говорит: «Все, желающие жить благочестиво во Христе Иисусе, будут гонимы». Почему же эти гонения стихли? Единственная причина – церковь настолько приспособилась к мирским стандартам, что не встречает больше никакого сопротивления. Религия наших дней утратила чистоту и святость, отличающую христианскую веру во дни Христа и Его апостолов. В настоящее время христианская вера пользуется такой популярностью в мире по той лишь причине, что величайшими истинами Слова Божьего пренебрегают, что в церкви так мало жизненного, практического благочестия, что там господствует дух компромисса со грехом. Если бы в христианской церкви возродилась вера и сила ранних христиан, то ожил бы и дух гонений. Огонь преследований возгорелся бы тогда с новой силой. Прелюбодеи и прелюбодейцы, не знаете ли, что дружба с миром есть вражда против Бога? Вас мир не может ненавидеть, а меня ненавидит, потому что я свидетельствую о нем, что дела его злы. Итак, кто хочет быть другом миру, тот становится врагом Богу.